Друзья, всем привет! Начинаю облицовку гипсовой плиткой, да, которая имитирует дикий, точнее, камень. Вот, начинаю облицовывать вот данную тумбу. Вот, то есть, как мы будем двигаться, какие нюансы, то есть я немножечко уже себе наметил работу. Сейчас обо всем по порядке, о самых важных нюансах и рекомендациях. Итак, друзья, прежде всего, что нам стоит понимать, то, что данная плитка гипсовая, она очень грубо сделана, она невероятно грубо сделана, и в принципе красивее отлить ее наверняка не получается, просто по приори, да. То есть она, вот вы видите сами, грубые края везде торчат, здесь дичайшие наплывы в полсантиметра, да, то есть попадаются. С другой стороны опять край торчит, все края, то есть неровные, здесь тоже всякие скачки там идут на ней. Вот, поэтому какие варианты вообще, как с ней работать? То есть вообще предлагается на упаковке, написано, что нужно ее клеить на любые шпаклевательные смеси. Вот, то есть желательно такие более как Pearl Fix, на которые лучше прилипает. Вот, то есть соответственно как гипс к гипсу, естественно, хорошо будет присасываться. Вот, ну что как я пошел вообще, каким методом? Я решил ложить данную плитку на герметик, на на жидкие гвозди белые, да, так как естественно у них превосходство гораздо будет больше по сравнению со шпаклевкой, то есть адгезия во много раз больше. Вероятность того, что она когда-то там отщелкнется от каких-то вибраций по непонятным причинам, что будет удар этой тумбы, кто-то будет ее там трогать постоянно, то есть однозначно уже плитка не отпадет. Вот, то есть для эксперимента я вот дергал данную плитку верхнюю двумя руками, вот со всей дури я ее дергаю. Вот, то есть она не приклеена ни на что, это просто была фиксатор временный со вчера. Вот, дергаешь ее как хочешь со всей дури, стоит намертво. Я уверен, что минимум раз в 5 будет прочнее, чем на обычную шпаклевку какую-то ее клеить. Вот. Наношу вот так вот зигзагообразно. То есть, что я хочу конкретно рассказать. Соответственно, если мы вот эту вот всю хрень, кривые бугры особо не собираемся выравнивать, то тогда нам нужно ее клеить на хороший слой. То есть, заводим шпаклевку, либо покупаем готовую шпаклевку и так в сантиметр где-то, наверное, слой даем. И не парясь, как бы вот это все выводим. Но я иду более аккуратным, более таким, сказать, ювелирным способом. Считаю, что так будет легче. То есть каждую плитку, прежде чем ложить, я уже по алгоритму вот отработал. То есть я беру, покажу на более нормальный, то надо сейчас чухать будет. Вот, видите, какие перепады. То есть я беру плитку, прежде чем ее уложить, я ее счухиваю об пол, грубый, вот идет здесь стяжка пола, грубая такая, то есть как пол, как наждачку использую стяжку пола. Чухаю ее по этой плоскости, раз 5 ввожу, вперед-назад раз провел по этой, вперед-назад по этой. Также и вот эти борта буквально вперед-назад провел, все, убираю лишние скачки по всем краям, вот эти вот, да. Ужасные вот эти вот наплывы все, и равняю заднюю поверхность в один уровень, получается каждая плитка. И таким образом очень быстро вот уже немножечко отработал этот алгоритм. Вот таким образом видно, края к краям везде красиво подходят, плитка к плитке вплотную. Вот, то есть советую также двигаться. Никаких слоев клея там в миллиметр, в полмиллиметра, герметик вот так наношу зигзагообразно и в ноль выдавливаю. Так, еще по важным советам. Естественно, загрунтованная поверхность перед работой. То есть обычным аквастопом разведенным загрунтовал. Каждую плитку после того, как прочухиваю, вот, то есть вот, допустим, вот готовая плитка прочуханная, видно счуханный край, все края прочуханные, и здесь вот все в таких насечках, начухах. То есть она готовая уже под работу. И после того, как я вот ее прочухал, естественно, у меня грунтовка разведенная, опять же, аквастоп под рукой, я макаю кисть и именно с рабочей стороны, которая клеится, я грунтую. Вот. И в принципе сразу же грунтовка практически сразу высыхает, и можно сразу наносить герметик и работать. Дальше по советам важнейшим, касательно по работе, значит, если идут углы, то данная плитка продается с углами, то есть отдельно нужно заказывать, сколько вам нужно углов накрыть, отдельно продаются углы, да, в отдельных упаковках. Вот специальный паз под углы,
вот, выбраны. То есть именно углы вот так вот делаются специальными угловыми плитками. Что еще касательно могу сказать из личного опыта, как лучше считаю ее идти. В целом, значит, на упаковке самой в инструкции к применению написано, что может быть разных цветов. В одной упаковке один цвет, в другой упаковке чуть-чуть другой цвет. И они говорят, что лучше использовать в разбежку, с разных коробок ложить. То есть, соответственно, никакой порядок здесь соблюдаться не должен. Какой-то там плитка за какой-то плиткой следует. Я думал, что может так играться надо. Нет, то есть тут все равно, с какой упаковки достаете плитку и какой продолжаете. То есть никакой последовательности подхода камня к камню здесь нету. Тут такой чистый дикарь. Вот, чистая дикость, как говорится. Вот, и что еще? Ложить ее в шов, да, либо ложить ее в разбежку. Считаю, что ложить ее со смещением, то есть неважно как, с любым смещением, но минимум в 1/3 плитки или в пол плитки уходить, чтобы меньше вот потом просматривалось вот эти вот швы, чтобы они не шов весь простреливался. Потому что считаю, что, естественно, нужно будет вот сами швы потом также герметиком акриловым заделать. Чуть-чуть акриловым герметиком с пистолета и пальцем собрать, убрать визуально вот эту вот щель. Вот, в принципе, сделал вот здесь вот в одном месте. Вот, убрал уже эту щель. Вот, смотрится неплохо, то есть там пока чуть-чуть как бы толком непонятно, но видно, что щели нет и круто смотрится все. Ничего в глаза не бросается. Соответственно, герметиком везде уйти от этих щелей, чуть-чуть размазать. Вот. Ну и в целом вот эти вот плитки, сейчас секунду, я делаю обратно на голову. В целом вот эти угловые плитки, они идут все разных размеров. Также вот смотрите, я открыл упаковку по угловым плиткам. Видите, одна длиннее, другая короче, третья вообще как кусок, огрызок какой-то, да. То есть они все абсолютно разные. Вот. И не каждая с каждой состыкуется. То есть вот, допустим, под такой зубец надо искать, вот у нас, да, под этот надо найти другую подходящую. Вот, разных размеров, для того, чтобы, наверное, опять же специально это сделано, чтобы максимально уходили швы, иначе разгонялись, не совпадали, да, для того, чтобы легко и быстро швы сами по себе с каждого нового ряда, то есть разбегались. Ну, наверное, для этого. Не могу больше ничем обосновать, почему именно угловые плитки всех разных размеров. Вот, ну, в принципе, что еще по важным нюансам. Естественно, подошел, так как я, более деликатно к работе, к тому, чтобы очень нивелирно все настроить, а не лишь бы лепить на слои, как бы это так, что потом все затереть, перетереть, типа хрен знает как и будет смотреться. То, соответственно, я кинул UD профиль по уровню, то есть отсек. Сначала я рассчитал, меня больше всего волнует, как придет верхний ряд, чтобы он пришел красиво. Здесь будет столешница накрываться, да. И меня, естественно, больше всего на глазах будет все, что ближе к глазам, вот этот вот верхний ряд. Чтобы здесь было не пол плитки какой-то среза, вот. Но не принципиально, но нежелательно. Желательно закончить красивой целой плиткой, да. Вот это камушек, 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 без среза камушка. Поэтому вот это вот первый вчера положил как ориентир, скорее всего, потом сниму, когда дойду до них, от них размечался, грубо говоря, мозговал вчера, как это все запускать. И вот от этой первых, короче, от самого верха просто я взял и вот полосками прочертился, разметился, шел, как у меня пойдет плитка, да, разметился и дошел до самого низа и увидел, какая самая первая, которая не резаная, то есть это она. Потому что нижняя уже с небольшой подрезкой пойдет. Вот. Соответственно, когда нашел, какая первая снизу не резаная, чтобы красиво вверх у нас пришел, поставил полосочку, также черкнул и по уровню выставил UD профиль, закрутил его на шурупы в гипсокартон. Все, и получаю первый, как в обычной облицовке плитки, запускаю абсолютно ровно по уровню первый ряд. Также по уровню проверяю вот эти полоски, ну, боковые, да, то, что они у меня по уровню. Боковые, даже без всяких палок снизу, они моментально практически хватаются и уже ничего не плывет. То есть вот вы приклеили на герметике, уже ничего никуда не плывет. Чуть по уровню проверили, все, стоит. Таким образом,
Первый ряд полностью по периметру у меня есть, абсолютно по уровню, поэтому спокойно с этого этапа, вот я вам объяснил, как я это сделал, с этого этапа продолжаю дальше. Сейчас выложу один ряд плитки, снимаю на видео, кому будет полезно, смотрите. Поехали работать. Так, подготовленная уже раз. Где вторая? Вот, подготовленная 2 для угла. Как я ее хотел поставить? Я ее хотел вот так поставить. Все, поехали, работаем. Так. Данная плитка уже прогрунтована и прочухана. Так, это мне сейчас не надо. Герметик, вот наш герметик. Вот таким образом наношу герметик. Можно даже еще меньше накладывать. Можно даже вот в 2 раза меньше зигзаг сделать, будет держаться намертво, это 100%, потому что этот герметик очень высокой адгезией обладает, еще и эластичностью имеет, эластичность материала. Оторвать будет даже силой нереально. Так, сильно не придавливаем, чуть-чуть хватанули, и сейчас подгоним сразу второй угол и стыкуем. Вот угол, друзья, сразу важнейшая заметка. Вот на эти выступающие зубцы тоже чуть-чуть сюда наносим и на этот выступающий элемент. То есть позволяет перевязать сам угол, чтобы сам угол потом не был такой как бы не завязанный, чтобы сам угол не скалывался. То есть вот что происходит. То, что эта плитка выпирающая сюда приклеится, а эти выпирающие намазаны клеем вот на этот торец приклеится, и получится намертво такое угловое соединение, которое не будет скалываться, если там зацепить ногой. Все, теперь подводим плитку к плитке, смотрим, чтобы минимальные были щели, чтобы абсолютно плотный был подход. Ну вот и все, друзья, в принципе, вот таким вот видно, в ноль упало, здесь в ноль, ну так вот в ноль практически в полмиллиметра я и иду, да. Так, все, теперь единственное, наводим красоту чуть-чуть влажной кистью, еле-еле влажный, вот этот герметик у нас вылазит, сразу его убираем, пока он влажный, сразу его растушевываем, чтобы он в глаза нам не бросался, потому что потом засохнет, надо будет его играться уже более нудно и очень долго малярным ножом его срезать. Все, растушевали герметик. Вот, красота, лепота. Все, и продолжаем. Давайте сразу, наверное, добьем здесь кусочек этот. Значит, одну какую-то, по сути, одна плитка какая-то на уничтожение, ее берете, любую, постоянно где-то какие-то кусочки, вставки, просто отрезаете от нее, пока она не закончится. Потом берете следующую на куски, опять же, распускаете как надо. А ну посмотрим, этот огрызок, наверное, нет, этот огрызок нет. Это нет. Хорошо, значит, берем, значит, чем я советую пользоваться измерительным прибором, это фунтиком, то есть линейкой, самое точное измерение. То есть все рулетки все равно дают погрешность за счет, ну, просто дают погрешность. Значит, 4,5 у нас показывает 4,6 миллиметров. Отмечаем 4,6. Так, хорошо.
режу на стусле, хотя в принципе не идеальный вариант. Тут все прыгает. Наверное, лучше все-таки будет отметку делать одну и вторую и рукой, держа по проведенной линии, четко резать, потому что тут немножко все-таки люфт, ну, не немножко, а нормальный люфт, когда отрезаешь, чуть-чуть уходит куда-то в сторону. Но мы сейчас пока так отрежем, все равно по стариночке. Режется, естественно, как масло, потому что очень мягко, естественно, потому что это простой гипс. Так, ну что, примеряемся. Самое главное, чтобы не получилось меньше, чем надо. Пускай будет чуть больше, и об пол мы его дочухаем. Так, верх почти в идеале, а низ не хочет. Подгоняем, значит, чуть-чуть. Стирается он об любую наждачку, грубую там 60-ку, либо от цементную стяжку, очень быстро стирается. Поэтому пару движений и проверяем, потому что очень быстро он уменьшается в размерах, когда его трешь. Ну, в принципе, уже вставили. Так, посмотрим, как красивее, как эстетичнее, да? Неподработанный зад, прилегающий, мешает нам приставить к стене. Сейчас полностью подрабатываем и смотрим, как красивее будет ее поставить. Все, это и есть. Так, смотрим. Ну, в принципе, как-то без разницы, как ее ставить. Вот так, наверное, вроде более эстетично. И видим сразу, что я его в упор поставил на нижний ряд, все по уровню, а все равно она выше. На миллиметра-полтора она выше, чем вот эта. То есть сама плитка вот так отлита по всей плоскости. Соответственно, ничего не остается, как просто ее подчухивать и подгонять. Так, я то чухаю, что мне надо или нет. Да. Все. Вот теперь мы видим, она идеально села. Даже в 1 микрон ниже, чем вот эта плитка. То есть все. В принципе, очень быстро это все. Сейчас, видите? Оп. Продолжаем. В принципе, это все, это пока я рассказываю еще вам попутно, это как кажется, что долго. На самом деле, это очень быстро все. Если так уже первый, второй ряд положил, рука чуть-чуть набивается и погнал. Очень быстро. Чух, раз, еще раз почухнул, подогнал. Я думаю, все-таки так гораздо лучше, так аккуратно, нивелирно делать, нежели на слой в сантиметр, ничего не почухивая, как она есть, вся засранная, просто лепить, а потом все еще и замазывать, все эти щели обмазывать, засырая плитку. Я думаю, лучше вот так вот аккуратно, что будет даже быстрее, чем просто лепить, как она есть. И потом все это замазывать шпаклевкой, все эти щели. Так, как я ее хотел, вот так я ее и хотел. Чуть-чуть придавливаем, она, естественно, сразу же очень легко падает практически в ноль, в микроны какие-то, к стене она ложится. Если работать шпаклевкой, все это гораздо сложнее играться, особенно со слоем. Вот, то есть это удобство, да, определенно очень большое, то что герметиком этот зигзаг и очень быстро выдавливается как надо все. И опять же повторюсь, держаться будет в разы крепче, чем на любую шпаклевку. Так, продолжаем. Погнали этот ряд туда, до победы. Так, берем вот любую плитку, в принципе, нам все равно какая.
Абсолютно. Мы не соблюдаем тут никакой последовательности. Немножко зачухаем края от вот этих вот всех наплывчиков. Так, по уровню стреляет хорошо, пальцем я чувствую, хорошо по уровню стреляет, проходит. Ну, стало, хорошо стало, так визуально, да. Можно так чуть поиграться, быстро так перевернули, посмотрели, как более эстетичнее, чтобы разбежка, ну, шла камень к камню, как более красивее на глаз. Вот так видно, как будто тоже хорошо, хрен поймешь, без разницы. Ну, вроде вот так вот лучше. Вот так по-другому вроде сильно большая дырка получается общая. Ну, это уже все вообще не принципиально. Но можно поглядывать. Грунтуем. Обязательно, просто супер обязательно грунтовать. Если вы особенно подчухиваете по полу. Потому что потом будет отваливаться 100%, если не прогрунтовать. Но чтобы вы не клеили на какой бы супер клей, супер герметик, все равно это будет полная херня. Обязательно грунтовать. Все, и сразу я работаю. Вот она влажная, но за счет того, что это гипс, она уходит влага сразу. То есть она тут не стоит. И сразу работаем герметиком. Все получается отлично. В принципе, давайте сразу предположу, что удобнее этот торец тоже сюда наносить, и удобнее, и качественнее будет. Убиваем сразу двух зайцев. Во-первых, жестко еще этим ребром связываем на эту плитку. Во-вторых, чуть-чуть сейчас под край ложим тут герметик. Она сразу будем придавим, она лишняя будет вылазить. И мы его отсюда сразу соберем. То есть не надо будет с пистолета потом отдельно по этим всем срезам как-то пытаться приставить ровно. Ну, короче, уходим от лишнего процесса. Так гораздо быстрее подработать сразу шов. Смотрим. Раз. Ага. Все равно чуть-чуть не добили, да? Не, нормально. Нормально. Все, то есть сразу как бы и так хорошо клеится шов плитка к плитке, и сразу же щель заполняется, да? Вот, сейчас кисточкой чуть-чуть это все растушуем. То есть, видите, друзья, вы учитесь параллельно вместе со мной. Мы вместе с вами сейчас учимся. Вы у меня, а я сам у себя. О, тут немножко грубые моменты герметика, пальцем сложно в эти все сколы глубокие такие залазить, поэтому просто еле такой вот, ну, отбрызганной кисточкой чуть-чуть тушуем это все. Сам камень, кстати, друзья, что дальше с самим камнем, то есть грунтовать его или крыть его, это уже дело каждого, но гипс однозначно чем-то нужно покрывать, потому что он такой, он пачкается, пылится, скалывается, хрупкий. Однозначно его либо грунтовать, как минимум грунтовать хорошей, очень твердой грунтовкой, либо и грунтовать и вскрывать лаком. Я не знаю, либо просто сразу вскрыть лаком, но это, думаю, неправильно будет. Я думаю, по-любому грунтовать, убивать минимум 1 или 2 слоями грунтовки, чтобы он был гораздо прочнее от сколов, не пылился, не сыпался. Вот, либо грунтовать и сверху еще и вскрывать каким-то лаком, наверное, в идеале. Так, ну что, продолжаем. Берем опять
первый попавшийся под рукой. Опять видим везде куча всяких наплывов, неровностей. Тут вообще я молчу. Все, подгоняем и работаем. Друзья, вопрос, у кого, допустим, пол накрытый уже, нету возможности потереть об стяжку, то, естественно, берем ручную шлифмашинку, ставим на нее 60-ку, лучше 40-ку, зернистой 40-ку, наждачку на тканевой, именно тканевой основе. Вот, и делаем все то же самое, только шлифмашинкой, да? Мне как бы проще на полу это прочухать. Быстрее вроде получается. Так, что мы видим? Тут у нас нормально край подходит. И в целом неплохо. Еще чуть-чуть щупаем. Чуть-чуть еще надо на низ ее. О, вот так. Ну да, хорошо. Друзья, вот смотрите еще. В принципе, можно лепить. Щель тут больше снизу, сверху нету щели, снизу есть. Можно этот край чуть-чуть быстро чукнуть, надавить больше на этот край. Вот, и все. Нет, не все. Еще. Щель стала меньше, однозначно щель стала меньше. Еще чуть-чуть. Все, щели практически нету. Вот этой, что была снизу, здесь щель, практически нет, за счет того, что этот край мы почухали, чисто этот край. Вот, можно подгонять. Все, ложим, в принципе. Еще раз. Ну, на всякий случай. Чего я и боялся. Вот этот край вообще выше. На сантиметра полтора, он просто банально выше. То есть на самом деле это большая проблема. Так, щухиваем еще край, там вот этот вот дальний, потому что он выше на сантиметра полтора. Так, хорошо. Все, вот так хорошо. То есть можно перепроверяться еще, если даже вот так уже настроились ложиться этим краем сюда, то перевернуть и посмотреть, не выше ли эта плитка, потому что она, я же говорю, она в каких-то своих геометриях. Не выше ли этот край будет по сравнению с этим. Все, нормально. Грунтуем. Герметик. Так, у меня край. Какой идет край? Неважно, что ли, да? Вот этот, по-моему, я хотел.
Так, забыл я прогрунтовать торец. Ну ладно. Все, и придавливаем немножко. Можно покачать, пошатать ее. Придавливаем. Шов сразу чуть-чуть пальчиком примазываем, придавливаем, заталкиваем туда лишний герметик и сейчас быстро кисточкой растушуем опять, чтобы было красиво. Шов тут хорошо. Хорошо, растушуем чуть-чуть. Ну что, движемся дальше. Так, видим опять тут ужас, кошмар. Так что можно сразу, не глядя. Так, вот теперь бок. Так. Чуть-чуть еще. Так, и мы видим. Так. Эта плитка совсем некрасива здесь. То есть она чересчур уходит в ноль. Здесь рубец такой получается вообще некрасивый. Эту плитку мы пока отложим вообще в сторону. Она совсем, она тонкая, она прям гораздо тоньше вся идет по своей рисунку и по толщине. Гораздо тоньше, чем тот край вообще в целом. Поэтому где-то ее используем, но не здесь. Вот это то, что нам нужно. То, что и было, так и продолжим. Вот это отлично. Так, друзья, ну что, это последнюю плитку я поставлю, наверное, потому что видео начинает затягиваться сильно. Так, видим, этот край теперь выше, этот нормально. Вот о чем я вам говорил. Края везде разные чуть-чуть. Ну, вот так можно и подгонять. Этот хорошо лег край без выступов, значит, этим сюда и ставим. Все, колбасим. Еще чуть-чуть. Так, мы ложим. Вот так, да? Грунтуем обязательно. Торцы сразу не забываем, тоже грунтуем. Все, влага сразу ушла.
придавливаем. Видим лишний герметик повылазил. Так, тут смотрим. Хорошо. Даже на миллиметр надо чуть-чуть приподнять, чтобы она не падала, чтобы было ровно. Чуть-чуть приподнимаю, проверяю. Все, чтобы со следующего ряда не увидеть, что у нас все куда-то сместилось и убежало. Чуть-чуть кисточкой благородим. Ну, все, друзья, смотрим, в принципе, со стороны и будем заканчивать. Вот, в принципе, вот такая картина получается, довольно неплохая, интересная получается картина, все будет красиво, когда особенно стыки все вот заделаются, нижние и продольные, вот, а в целом будет очень бомбезно смотреться данный короб. Все, спасибо всем за внимание, увидимся в новых полезных видеоматериалах. Пока.